Анатолий Харитонович Пшеничнюк, археолог, кандидат исторических наук, заведующий отделом археологии Института истории языка и литературы. Его научные исследования посвящены раннему железному веку Южного Урала, сарматской и караабысской культуре. Автор более 100 научных работ, опубликованных в России и за рубежом. Пшеничнюк – первооткрыватель и исследователь археологических памятников в Республике Башкортостан и за ее пределами. В 1986-1990-х годах экспедицией под руководством Пшеничнюка раскопан Филипповский курганный могильник, содержащий уникальные находки, известные ныне всему миру золото сарматов. Анатолий Пшеничнюк родился в деревне Литинка Бузавьявского, ныне Альшеевского района Башкирской АССР в простой крестьянской семье. У них вот в семье Толя наукой занимается, его брат доктор наук, вот теперь племянник у нас тоже доктор наук. То есть как-то, видимо, гены. Хотя родители были очень простыми. Папа был счетоводом. Вот мама работала в колхозе, а потом дома с детьми. Вот так. В общем, простая семья. И Анатолий Харитонович рос, таким пытливым мальчиком, видимо. Вот он говорит, любовь к шахматам. Он вырезал из деревяшек шахматы, и уже будучи там 5-6 лет он играл в шахматы вот этими самодельными, потому что в те времена купить невозможно было. Вот. И как-то он хотел все время учиться. И вот поехал в это Давлекановское педучилище. Но почему? Потому что там в Давлеканово жил дядя. И было у кого остановиться. В Уфе никого не было, родственников. Давлекановское педагогическое училище Анатолий закончил с отличием. В том же 1954 году, после безуспешной попытки поступить на математический, стал студентом историко-филологического факультета Башкирского государственного университета. Учился с удовольствием, всегда в мечтах представляя себя преподавателем истории. Я получил направление директором школы в село Бузавьязы, недалеко. Вот. Но поскольку у меня оказался физический недостаток, горло у меня оказалось больным. Я когда несколько уроков подряд давал, я начинал хрипеть. То есть я оказался профнепригоден. Вот. И я решил поступить в школу КГБ, но я не был членом партии, поэтому вот. И поступил лаборантом. Думаю, я поступлю лаборантом, вступлю хотя бы кандидатом в члены партии и так далее. Свой приход в археологию ученый называл случайностью. В 1959 году Пшеничнюк был принят на работу в отдел археологии Института истории, языка и литературы и тем же летом принял участие в археологической экспедиции под руководством молодого ученого Нияза Мажитова. Потом думал, что я, так сказать, закончу на этом свою карьеру, но мне понравилось, и я проработал 2 года лаборантом, потом перевели меня в научные сотрудники, потом защитил диссертацию. Меня это все увлекло, и я так стал археологом. Уже ни разу в профессию не менял, и институт не менял. То есть я 50 с лишним лет проработал в одном институте. То, что он же был и реалистом, конечно, он очень реалистичный такой человек, но в то же время и романтик, да. Если бы он не был романтиком, он, наверное, бы не увлекся. В течение многих лет он изучал курганы, поселения, памятники раннего Железного века, и фактически он создал историю этого периода. Вот, и фактически им создана школа, научная школа, ученики, которые его, уже продолжают дело, уже в течение не одного десятилетия фактически исследуют и открытые им памятники, и дописывают его книги, издают его книги до сих пор. И та работа, которую он начал, она продолжается.
В начале 60-х годов прошлого века Анатолий Пшеничнюк начинает самостоятельные археологические исследования в центральных районах республики. Полученные материалы с раскопок Бектимировского, Охлебенинского, Шиповского комплекса, поселений Воронки, Дудкина, Воскресенская позволили взглянуть на историю башкирского Приуралья с совершенно новой стороны. В 1964 году молодой ученый публикует свои первые научные статьи, а в 1968 году успешно защищает кандидатскую диссертацию по теме «Население Центральной Башкирии на рубеже нашей эры. Караабызская культура» в Москве. Его работы, они будут актуальны всегда, потому что он очень тщательно и добросовестно публиковал материал, который он добыл в ходе экспедиции. Вот. И в этом была как бы его такая вот научная ответственность, вот, щепетильность, я бы сказал. И, несомненно, так сказать, его материалы будут еще много десятилетий, в общем-то, использоваться в работах, они будут исследоваться новыми методами, потому что все это передано в музее, все это хранится там. Вот. И я так думаю, что тот задел, который он сделал, вот, он уже останется навсегда фундаментом, от которого уже будут люди отталкиваться. И он говорил всегда, что трудно сесть, вот, как говорится, в кресло и работать. Потому что он, конечно, подвижный человек, такой эмоциональный, но он себе приказывал и садился и скрупулезно дорабатывал все. Дома он часто очень утром проснется и говорит: ну все, доклад готов. Я говорю: а ты что? А он говорит: я всю ночь писал доклад в голове. У него очень хорошая память была, очень хорошая. Вот мне нужен чей-то телефон, он мне сейчас его выдаст, скажет. То есть поэтому он все доклады, все вот ночью напишет, а потом он приходил на работе, все это быстренько конспектировал. Анатолий Пшеничнюк – один из авторитетных ученых по караабызской культуре. Благодаря его научным изысканиям культура лесостепного населения Южного Урала превратилась в одно из самых изученных направлений в нашем регионе. Наиболее интересным я считаю Охлебенинский могильник, который находится возле села Охлебенино Иглинского района. Я копал там 4 года. Вот раскопано 635 погребений, очень богатых, вот, не грабленных. В общем-то, для всего Урала положит такого могильника, такой величины, такой грандиозности, если можно так сказать, я не знаю. И никто не знает. В общем, в принципе, его нет. Ну, вот я начинал копать караабызскую культуру на севере Башкирии, потом переместился в центр Башкирии. И потом на юг Башкирии. Почему? Потому что вот на памятниках Северной Башкирии, вот в частности в караабызской культуре тоже, было очень много предметов, вещей и в погребальном обряде, и в вещевом материале, которые вели на юг. Поэтому я постепенно двигался на юг. Серьезно изучая караабызскую культуру, в конце 60-х Анатолий Харитонович начинает проявлять интерес и к культуре сарматов, состоявшего из кочевых ираноязычных племен конца раннего Железного века, населявшего степные районы от Дуная до Аральского моря. Ученый понимал, караабызские племена находились под сильным влиянием степных скотоводов. Со временем сарматские погребения стали для молодого исследователя такой же составной частью его научных интересов, как и древности лесостепных племен. За каждой его статьей, за каждой книгой там горы перелопаченного материала, поэтому у него был другой подход. Но вот те книги, которые из статьи он выпустил, ну, во-первых, первая его монография, она это вообще редкость библиографическая, и на нее до сих пор ссылаются, то есть это уже показатель. А вот монография по Филипповке, так она разлетелась, как горячие пирожки. Сейчас до сих пор люди приезжают как-то в Уфу, наши специалисты, там, на конференцию, это командировки, а у вас не, спрашивают, у вас не осталось? Я говорю: ну, ребят, все, только в электронном виде. Так что это вот, я думаю, показатель. Я думаю, долго еще так будет. Поначалу изучение курганов раннего Железного века в Башкортостане велось вяло и скудно, без каких-либо научных обобщений и систематизации.
В 70-е годы ситуация меняется, когда Анатолий Пшеничнюк берется за анализ комплексов сарматского времени и публикует ряд работ. Значительной вехой в изучении сарматской древности Башкортостана стал выход в свет в 1983 году монографии «Культура ранних кочевников Южного Урала». В это самое время ученый ведет раскопки уже в Оренбуржье, что подвело его к исследованию филипповских курганов. Если бы не Анатолий Капитонович, до сих пор, наверное, бы эти курганы остались бы неизвестными ни науке, ни вообще никому. Потому что, когда вот это, так сказать, поздний этап советского периода, конец 80-х, средства, конечно, на науку выделялись и значительные по сравнению с нынешними временами, но тем не менее все равно исследование таких крупных курганов, это, представьте, курган с высотой с пятиэтажный дом. Вот. Просто технически сложно его раскопать. То есть здесь нужна техника. Не просто там какой-нибудь Беларусь с ковшом, а именно хорошая техника, тяжелые трактора, скрепера. То есть это целая должна работать механизированная колонна. Вот. Все это нужно было организовать, найти средства. То есть здесь Анатолий Капитонович, и причем он копал ведь филиппские курганы, это он только на 3-й год раскопок золота нашел. А до этого 2 сезона уходили немалые средства, институт тратил на это, но ничего не было. Погребения были грабленные все. Вот. Поэтому у руководства тогдашнего отделения, Уфимского отделения Академии наук СССР, уже начали появляться вопросы, а куда мы эти деньги буквально, фигурально закапываем в землю. Вот. И вот 3-й год как раз раскопок, 88-й год, дал вот такой вот неожиданный эффект. Вскрылся тайник первый. И, конечно, тут эйфория такая, что даже мы друг на друга, наверное, не смотрели, потому что приходилось это золото брать и в лагерь его относить. А вот вечером просто вот на него смотришь, это человек-праздник. Вот такой. Но и тревожно было, потому что впереди ночь, а у нас такие ценности в лагере. Это открытие продемонстрировало не только высокий профессионализм руководителя экспедиции, но и безошибочную научную интуицию Анатолия Пшеничнюка. Исследованные курганы дали очень богатый и разнообразный материал по истории, культуре и искусству древних кочевников Южного Урала. 2 тайника с золотом фактически дали новое дыхание, потому что руководство тут же выделило новые ставки отделу. Собственно, я на одну из этих ставок-то и пришел, так что это тоже благодаря золоту здесь начал свою деятельность. Да. Ну и потом исследования были продолжены, стало понятно, что эти крупные курганы в наших степях южноуральских, они хранят очень много тайн и сокровищ. Вот. Поэтому Пшеничнюк потом еще одну группу курганов таких же крупных раскопал уже на территории Башкортостана, потому что Филипповка она в Оренбуржье находится. Вот. Но они, к сожалению, были рангом пониже, тоже не рядовые курганы, но чуть пониже. И там золота было, но не так много. Филипповские курганы по грандиозности погребальных сооружений, богатству и разнообразию сопровождающего инвентаря оказались самым ярким памятником ранних кочевников всего Волго-Уральского региона. Некрополь состоял из 25 курганов. Открытие филипповского золота сделало имя археолога-исследователя известным не только в нашей стране, но и за рубежом. Многие ученые сравнивают успех Пшеничнюка с открытием Шлимановской Трои. Это утверждение можно считать правильным. Филипповская находка и по нынешний день продолжает считаться одним из важнейших открытий советской и российской археологии. Признательность, это его как-то и не очень волновало. Хотя, когда он поехал в Нью-Йорк, в Метрополитен-музеум, да, или в Милане он был, и там его и чествовали
коллекция вся на виду. В общем, он, конечно, был очень горд. Но, я говорю, для него было самое главное, вот для него, что он все-таки какое-то открытие большое в археологии сделал. В настоящее время коллекции филипповских курганов составляют основу экспозиции «Золото сарматов». Она занимает 3 отдельных зала, в витринах демонстрируется 216 подлинников. Это 26 скульптур оленей, вырезанных из дерева и обитых золотыми пластинами. Оковки деревянной посуды выполнены из золота и серебра в зверином стиле. Также в филипповской коллекции содержится золотая и серебряная посуда, большое количество золотых нашивок и бляшек, предметов оружия и конского снаряжения. Часть коллекции неоднократно экспонировалась за пределами Башкортостана и России. Она выставлялась в Музее Метрополитена в Нью-Йорке, в Палаццо Реале в Милане, в Государственном Эрмитаже в Санкт-Петербурге и других городах. Сам археолог считает, что филипповские курганы по устройству и составу находок близки аналогичным скифским памятникам Северного Причерноморья, Саков Казахстана и Южной Сибири. После открытия многие крупные ученые согласились с его мнением, что у кочевников существовали государственные организации, империи, во главе со своими правителями, в честь которых были и воздвигнуты курганы. Сейчас уже идет разговор о том, что нужно говорить о каком-то существовании какой-то очень серьезной политической организации в степях Южного Урала, которая стояла уже на пороге государственности. Такое мощное объединение кочевое, наподобие, там, например, тюркского каганата эпохи Средневековья. Вот. Но, к сожалению, никаких письменных источников у нас по этой теме нету. Поэтому здесь приходится работать только археологическими методами. Когда начал копать Филиппову, я пришел к твердому убеждению, что человек издревле очень умный товарищ был. Вот, мы говорили, что вот мы от первобытного общества к рабовладельческому, потом феодальный, потом капитализм, социализм и коммунизм, и вот эта вершина. Ничего подобного. Человек давно был умным, и не всегда он шел только вперед. Он по-разному шел. Что-то находим, что-то теряем. И очень много мы потеряли, конечно. Вот бережнее, вот археология, мне кажется, одна из тех наук, которая должна приучать бережно относиться к тому, что сделали наши далекие предки. В 1979 году Анатолий Харитонович становится заведующим сектором археологии. С этого времени начинается тесное сотрудничество этого отдела с ведущими институтами страны. Пшеничнюк активно участвует в составлении археологической карты Башкортостана, в создании тематико-экспозиционного плана Музея археологии и этнографии, открывавшегося в 1980 году, где впоследствии будет выставлена часть находок ученого. Также принимает участие в копировании наскальных палеолитических рисунков Шульган-Таша, во всем проявляя глубокие знания и большую увлеченность любимым делом. За глаза назвали шефом, вот, и фактически его, собственно, руководство вот как раз примерно таким термином можно охарактеризовать — шефство над нами. Вот. Он не навязывал никогда своего мнения и уважал, даже когда с ним спорили. Вот. Противоречия ему и, так сказать, даже его каким-то, в общем-то, важным фундаментальным концепциям. Но он был человеком науки, и поэтому уважал чужое мнение, чужое, даже неправильное мнение. Вот. И такие случаи были, когда вот приходилось ему возражать, и, в общем-то, он человека, так сказать, не ломал, как говорится, об колено, а вот, значит, отходил в сторону, говорил, ну, попробуйте, посмотрим. Вот. И когда проходило время, подтверждалось, что действительно он был прав. Он старался создать какую-то атмосферу такую рабочую, чтобы исключить вообще всякие конфликты, какие-то ситуации. Даже если кто-то что-то там... У нас было очень много молодых ребят, пришло одновременно со мной в институт, в отдел. Вот, поэтому все равно какие-то там случались нестыковки. Вот. Но все это решалось как-то все так вот
И вроде бы он не потакал, с одной стороны, а с другой стороны и особой такой жесткости мы не ощущали. Потом в 90-е годы, сами знаете, какое время, вот, многие не выдержали, ушли. Вот, как раз время было такое, что потом многие создали семьи, знаете, молодая семья, зарплаты маленькие, в общем, очень сложно было остаться. То есть практически выживали, ну вот выжили. В результате, ну, кто-то, понятно, отстал, кто-то не смог. Вот. Но это не вина Пшеничнюка, скорее его заслуга, то, что отдел сохранился в эти тяжелые времена. Анатолий Харитонович не только сохранил отдел, но продолжал выбивать деньги на экспедиции, вдохновляя молодых коллег к новым исследованиям. Под его руководством несколько сотрудников защитили кандидатские диссертации. Прежде всего, его экспедиции отличались, значит, такой вот, очень такой вот строгой дисциплиной, и он очень заботливо, как отец, значит, создавал условия для проживания, вот, собственно, школьников, студентов, которые у него работали. И, в общем-то, его экспедиции были образцовыми. Это вот тоже о многом говорит. Вот. И он не просто заботился о людях, но и старался, так сказать, чтобы их пребывание в экспедиции запомнилось им. 2097, может быть, да, мы уже вот были женаты, и Анатолий Харитонович съездил в экспедицию, а потом в основном он ездил как научный консультант. Мы ездили очень долго, то есть он, наверное, до 75 лет он выезжал в экспедиции, бывал и один, и со мной, и ездил, но уже как консультант. 5 января 2016 года, через 3 дня после празднования 80-летия, Анатолия Пшеничнюка не стало. Теперь дело его жизни, в том числе публикацию его работ, продолжают его ученики. Он фактически под конец жизни стал фактически раздавать, по большому счету, потому что сам понимал, что он уже что-то не успеет, что-то не сможет сделать. Что у археолога там накопанные материалы. Вот. Он сказал, что вот я, мол, типа, все сделал, что мог, теперь это ваша задача. Привез весь свой архив в институт, все оставил нам, так что вот мы сейчас тоже его наследством пользуемся, и как раз сейчас готовится книжка по его работам с его фамилией, выйдет, скажем так, посмертно. Мужем он был хорошим и любящим, и отцом любящим, и дедом любящим, потому что, значит, у нас получилось, ну, при его жизни-то было 4 внука, и потом еще правнук родился. То есть Анатолий Харитонович и прадед, и дед, и отец. Ну как, конечно, он любил, и вот у нас есть фотографий много. В экспедицию брал, сын ездил долго, пока не был женат, все время ездил с отцом. Потом внука мы брали с собой в экспедицию. Ну вот старшего Толиного сына. Украинец по национальности, Анатолий Пшеничнюк родился на башкирской земле. Всю жизнь трудился на благо башкирской науки. Ученики его по праву считают лидером, профессором южноуральской археологии. Его высокий профессионализм, природная любознательность, чуткий ум и интуиция открыли много неизвестных страниц прошлого из истории Башкортостана.